мне нужна всегда одна лишь ты одна. Хочу, чтоб годом вопреки так же были мы близки, так же были мы близки. 20 лет спустя. Пока без наушников. Все равно тоже лишь баб послушает хоть радио раз в 100 лет. А, все, прошла. Ты даже не слышишь. Что-то мало слов было. Я, может, не слушаю, слушаю не слышно. Ну вот еще послушай. Да. А до этого какой-то мужик был. Ты слушала, знаешь эту песню, да? Слушала эту песню? Ты слушала эту песню? Надо выключать наушники, чтобы ты всегда радио со мной слышал, когда я. Ну а это чтобы ты, как я еду и слушал радио, слушал радио, когда я еду. Я ж всегда в наушниках. Вижу. А завтра у нас что? Четверг? У меня уже 21%. А это все она поет, да? Вот это как. Вот такая долгая песня.
Скажи, куда нам нужно? Хорошо. Дорожное радио. Вместе в пути. Новости на Дорожном радио. Здравствуйте, с вами в пути Илья Леонидов. В прошлом году до 93% новостроек сдались с дефектами. Об этом пишут «Известия» со ссылкой на аналитиков. К примеру, в 2022 доля некачественных домов оценивалась в 90%, в 2023 выросла до 95%, в 2024 вернулась снова к 90%. И, как говорят эксперты, рост показателя в прошлом году связан с введением моратория на взыскание штрафов, неустоек и компенсаций с застройщиков. С 1 января 2026 его отменили, но ввели отсрочку по выплатам. И по прогнозам, в следующие 3 года доля новостроек с дефектами увеличится до 95% и понизится на 1 пункт только к концу десятилетия. Почти 10 тысяч писателей выступили против искусственного интеллекта. Они считают неправильным, что IT-компании используют их произведения для обучения машин без спроса и без оплаты. В том числе в списке авторов есть и нобелевские лауреаты. Участники акции представили на лондонской книжной ярмарке книгу, в которой нет текста, кроме имен писателей, выступивших против бесконтрольного обучения нейронных сетей. Суперфинал Кубка России вновь пройдет в Лужниках. Сама игра состоится 24 мая. Без стадиона это будет уже
13-й финал Кубка за всю историю и 5-й подряд. В прошлом сезоне суперфинал, напомню, выиграл клуб ЦСКА. Армейцы тогда в серии пенальти обыграли Ростов. Сейчас в пути РПЛ борьбу за выход в финал продолжает Краснодар, московский Спартак, ЦСКА и Динамо. А в пути регионов сейчас бьются Крылья Советов, Локомотив, Зенит и Махачкалинская Динамо. Минтранс хочет изменить правила перевозок автобусами, такси и грузовиками. На портале нормативных актов для общественного обсуждения опубликовали проект приказа. Документ расширяет запрет на перевозку пассажиров в машинах с техническими неисправностями. Этого нельзя будет делать, если есть проблемы со световыми приборами или чрезмерной тонировкой. Еще перевозчики обязаны будут следить, чтобы транспорт соответствовал техрегламенту Таможенного союза. Также нельзя превышать максимальную массу или нагрузку на ось, а автобусам брать больше пассажиров, чем положено.